Мы как раз сейчас обсуждали с вами вопрос о том, что как правильно подготовить мясо, если мы его, например, в брюскетах используем. Вы о том, что должна быть комнатная температура. Я так понимаю, что когда мы готовим стейки, я просто не знала, почему так это делать. Мы должны это мясо при комнатной температуре некоторое время в общем, подготовить, да, скажем так. Для чего делать? Для того, чтобы равномерно соки в мясе распределялись. Для того, чтобы равномерно у вас было со всех сторон водянка прожаривалось, угу. у вас температура соответствовала жарке что даже на сковородке выставлять температуру от 160 до 180 сразу для того, чтобы сначала делать горочку, там, карамелизировать это все. Внутри у вас оно ну, не было холодным, холодное, когда получается, это, это можно сравнить, потому что вы выходите на улицу, заходите обратно, у вас там, гусиная кожа, там начинает жжение, там, внутри вам все равно холодно, и вы не согреваетесь. То же самое с мясом. Вы получили прожарку, которую вы хотите, получили, чтобы у вас не было там того-то или того-то, не было жестким. Оно, оно должно перед этим э, быть температура свыше ну 20, 24 градуса минимум и выше вот в идеале 32 градуса. например, стейки, которые имеют немножко простой куриный жир, рыба и там стреплой, и не надо будет на сковородку ни ни капли масла для того, чтобы жариться. Он будет от жира, он будет немножко уже размягченный, он будет он в собственном соку будет uh -huh, uh -huh. и вы будете максимально чувствовать вкус э, самого мяса, он будет вам насыщать.